Я вообще не мог. И от Макдональдса раньше мимо проезжать не могли, кофе с этими, с маками там, со всеми. Сейчас вообще как-то даже, знаете, ну вот за это время очень много всего. Храп прошел, храпеть перестал. Круто. Одышка прошла. Раньше на 4-й этаж, мы сейчас на 4-м этаже живем, лифта нету. Идешь, что-то несешь. Вот так прям. Вот так прям. Сейчас вообще тоска по 40 килограмм и даже. Костя, сколько времени ушло вот на этот результат? 5 месяцев. Нет, Не помню. вообще меньше 4. ушло. Получается, если мы в феврале начали пить, все это у меня двиганулось. Где-то в течение 2 недель у меня все это происходило. Где-то, за месяц, грубо говоря, я не помню сейчас точно, но около месяца все у меня все прошло. А вес? Вот за какой Вес у период? меня вот как камень вышел, и у меня вес ушел.